Над Ярославом Мудрым взяли шефство. Сегодня командир сторожевого корабля подписал договор с главой Российского императорского дома великой княгиней Марией Владимировной. Главная цель сотрудничества – пропаганда исторического наследия России и ее военно-морского флота. Императорский дом ценит их работу, то, что они дают за свою родину, защищать ее всегда таким уровнем, и невозможно было дать дух падать. В конце церемонии обменялись подарками. Великой княгине вручили изображение корабля, вымпел и книгу об истории Балтийского флота. В ответ командир Ярослава Мудрого получил раритетный альбом с фотографиями представителей династии.